Доброго дня, ми сьогодні з Наташою Любімовою виходимо в ефір. Ми хочемо розповісти про те, як наші предки колись почитали рід. Про те, як наші предки відносилися до роду, і от зараз почалися осінні періоди почитання предків. Ми саме хочемо поговорити про те, як правильно це робити, тому що є багато запитів по роду. У нас завжди є якісь питання по роду. і ми не знаємо, як правильно на ці питання реагувати. Наташа, в нас спеціаліст по роду, людина, яка займається родом багато років. Ми з Наташою колись познайомилися на фестивалі. Наташ, помниш, оці гарні роки, де ми в Кривому Розі зустрічалися на наших фестивалях. І саме там я прийшла до Наталі на майстер-клас і дивилася, яка інформація, ну, якою інформацією вона володіє. Бо майстер, майстер завжди, ну як дивиться та слідкує, а що нове? А можливо, я щось знаю. Вона чогось не знає, або навпаки, можливо, вона знає більше, і я щось можу в неї взяти. Наташ, скажи пару слів про те, як. Спочатку про свою діяльність, ти як людина, яка займається родом. Що цікавого нам би потрібно було побачити, і яка твоя діяльність в цьому напрямку? Це дуже така масштабна тема. Я займаюся вже много лет, що казалось, сам правда не говорити, я там роду просто працювала з родом, і це ярка тема, заряджена. Она... Чем больше мы работаем с родом, тем больше изменений мы видим, чувствуем, понимаем. И я люблю вот эти изменения, когда ты получаешь колоссальный результат от своих действий. И вообще, собственно, все, что в нашей жизни происходит, оно связано с родом. Все проблемы из детства, хотя я советую их не тянуть уже за собой, потому что когда 40 плюс лет начинают говорить, а вот мама мне не дала, я за то, чтобы эти проблемы прорабатывались, отдавались, и чтобы человек шел сам и работал уже со своим родом, как, как сам, как творец своей судьбы. Они вспоминают там, что кому кто не дал, в каком возрасте и что вообще было. И, конечно, все хотят быстрый результат, с чем мы с тобой сталкиваемся, я уверена, все время. Да? Сделайте мне вот так, так и вот так прям. А если на вы раз, сейчас раз, очень сделаете, все, я уже не верю. Да. Мою а, на очень многие моменты я у Леси подсматриваю. А, даже так? Да, да. Очень многие моменты тоже подсматриваю. У Леси слежу. Очень много мне отзывается. есть хорошо, когда ты можешь на кого-то равняться и кого-то смотреть. Когда ты знаешь, что я это делаю вот так, кто-то это делает по-другому. Это вот очень хорошо. И сейчас так ну, я бы сказала, модно, потому что я не могу слово брать, модно заниматься родом. И самое главное, родом заниматься не потому, что это модно, а потому, что это нужно тебе. И, собственно, не всем надо заниматься родом, не всем надо отчитывать. Хотя я и через, прошла через то, что я сейчас всех спасу, я сейчас всем помогу. И я вот, когда вижу, люди так начинают в этом направлении глубоко тоже рыть. Сейчас я всем помогу, всех отчитаю, буду 30 дней читать, а потом зависают. Это очень сложно. Поэтому интересуйтесь у специалистов, наблюдайте, просите совета, потому что когда вот ты начинаешь быстро-быстро грести и одеваешь красный купальник спасателя, потом очень сложненько, то положила на неделю, то и на месяц, замкнула какую-то часть тела, и так просто это все не проходит. Общаться со специалистами, спрашивать, а не просто читать в интернете что-то, что там написано. Ой, кстати, про интернет. Очень много веселых историй по поводу того, что начитались, что-то сделали, кого-то вызвали, кого-то призвали, а потом спасите, помогите, мы не можем жить, не можем спать. Это, конечно, веселые истории. Нам надо вести отдельную с тобой эту рубрику. Веселые истории из интернета. Да, есть такое, что люди очень часто хотят дать какую-то информацию, и они хотят дать в бесплатном формате. Ну, є і так зараз багато безкоштовної інформації. Ну, прям, е, е, якщо йти в якусь інформацію, треба 35 разів подумати, тому що буває таке, що інформація потім починає проти тебе працювати. Тому що е, е, наші 100 предки уявіть собі, що вона. Да. Уявіть, що скільки в нас було предків, скільки було поколінь, і серед тих предків були і знахарі, і люди, які займалися темною магією, чому в моєму житті щось не так, тому що хто його знає, який предок на вас зараз впливає, але тільки ви робите вибір з ким контактувати, чи ви хочете йти в позитив, чи ви хочете сидіти в якихось негативних програмах і постійно жити в тих програмах. А ще найгірше, коли починають прямо на колінці робити якісь там магічні ритуали. А потім е, починає думати, а звідки воно до мене прийшло? Ну, це на грані фантастики, тому що з родом треба займатися повільно і обережно, бо це є дуже е, широка тема і дуже цікава тема. Дівчата, дивіться, хочу вас попередити. Глибоко, Не кожному можна робити в сході. Так, не кожен може працювати з родом. З родом можуть є люди, які можуть лізти глибше в рід. Є люди, які можуть з цим родом працювати, скажімо так, прийняттям мами і тата. Можливо, там бабушок, дідушок, і можливо і глибоко лізти. Не треба в цей рід, тому, тому що реально, якщо але я пам'ятайте про те, що у вас завжди є сила. Ви можете зайти рівно стільки, скільки у вас є сили, в це все. Тому що якщо я без ну не маю сили, не маю енергії, я починаю працювати з родом, то тут питання про те, що треба просто спочатку добре чиститися і набиратися енергії, і можливо працювати тільки з татом і мамою. Наташ дівчата, хочу вас попередити. В нас може зв'язок бути не дуже добрий, бо ми один з Наташою настроювали наші комп'ютери. Довго і нудно, і може нас переривати. Ви нам пишіть, будь ласка, чи вас чути? Ну чи нас чути? І якщо є запитання, задавайте в коментарях запитання. Якщо будуть якісь запитання, на які ми не зможемо відповісти, ми з Наташою відповіді на ці запитання запишемо і виставимо потім у Фейсбук. Тому що якщо зв'язок поганий, ви нас можете погано чути. Ну от таке попередження. Так, да, може такое бути. Наташ, давай подивимося по наших питаннях, які ми там. с тобой вчера обсудили. вот как можно соединиться с предками Ну во-первых понимаете для чего нам это нужно это самое важное потому что есть у меня такие клиенты которые говорят так мне надо соединиться с предками получить силу рода и я хочу летать наши предки Ну <laughs> может быть какие-то там очень самые первые летать не умели это надо соединиться с богами тогда да и через рот ты не соединишься, не научишься летать. Поэтому, ну, как бы, что вы хотите получить? Если вам просто интересно, вы хотите кого-то вызвать, есть это, это уже пошли веселые истории моих клиентов, да. А подключите мне, пожалуйста, там про бабушку по маме. Я хочу узнать, есть ли у нее золото, где я могу его найти. Мы такое не делаем. И ни один медиум вам этого тоже не поможет сделать, потому что для того, чтобы беспокоить души предков, это надо очень много энергии. Но мы должны понимать, что мы соединяемся для того, чтобы им помочь и через них помочь себе. И мы соединяемся, особенно вот в родовые периоды, это чувствительно. Мы можем помочь им тем, что мы будем их поминать, почитать. И там, например, в их честь вот по субботам можно блины печь. Когда вам удобно, когда вы хотите. Там, садитесь кушать, вы можете проговорить. Э -э Поминаю мой род, например даю своему роду там, благодарность, например, или прошу, мой род, чем-то мне помочь. Но когда вы только просите, ничего не делаете для них, это тоже будет чревато последствиями. Когда мы только избирательно относимся ко всему, вы же сами понимаете. Поэтому мы понимаем, что мы делаем, и в первую очередь мы им помогаем тем, что мы посылаем им свет, любовь, благодарность, поминаем, делаем какие-то практики, даже там самые легкие, наполнение светом, либо кормим животных в честь рода вы будете видеть, что меняется и что происходит. И, конечно же, каждую практику мы посвящаем. Не просто там типа плюсик в карму, в какую-то жизнь. В какую-то жизнь, как куда-то плюсик. А сейчас мы уже говорим, если я, я кормлю животных в честь своего рода. Для того, чтобы у меня было, допустим, там доход, достаток и процветание. Да? И у всех в моем роду был доход, достаток и процветание. И чаще всего происходит, говорят, ну, я не общаюсь, например, там, не знаю, с тетей, и с дядей, и с его семьей. Что я должна для них что-то делать? Это не для них, это для себя в первую очередь, в самую первую очередь, а потом уже для всех остальных.